сейчас мы поговорим о таком интереснейшем предмете, как тончайший плащ. Выглядит он примерно так, 200 уровня, предмет для мага в основном. Сила заклинания на 59, восполнение 25 единиц маны раз в 5 секунд. Ну и остальные, в принципе, основные характеристики, да. Можно его сделать, в принципе, самому. Да, это в портяжном деле. Ингредиенты все простые. Единственное, вот это вот последняя слеза сирены, она добывается в Нордсколе, в Борейской тундре. Вот в этом вот месте с Мурлоков. Либо так попадется, либо моллюски, которыми мы обмениваемся. Вот в этом месте с другим Мурлоком за 100 раковин. Поэтому, в принципе, можно двумя способами его сделать, да? Либо выпадет он у вас, либо он здесь купится за 100 раковин. Вот, в принципе, и все. Создание очень простое. Сейчас мы просто